Давай людей всех заснимем. Еще один вид. Такое ощущение, что мы уже час самостоятельно. Что, сюда вниз? Как они делают такие цветы? Можно вниз, можно так.
Маша, Маша, ты что? Сейчас, наверное, Дворцово еще. Не Дворцово, и Петропавловка еще жопа. Да, вот всё. Она видео фотографирует. Иди, где? Где? Приходи к нам, вот. Что они сказали? А ты полетел. Сиди. Ты подходи к нам, мы уже тут стали все вместе. Ты просто иди, все, на дороге, возможно. Нам сейчас реально самую атмосферу дают звуки. Отстрелял. Но это было Это сколько времени? 8 минут.